А вы помните, что был такой, как его, коронавирус? Так вот, одна женщина, возможно, скажет ему спасибо. В Британии бывшая сотрудница компании Cawdor Cars отсудила у работодателя почти 26,5 тысяч фунтов стерлингов за то, что он специально кашлял на нее во время пандемии коронавируса. Женщина работала в компании 3 года. Во время пандемии она попросила коллег социально дистанцироваться от нее, поскольку страдала псориатическим артритом и аутоиммунным заболеванием и боялась заболеть коронавирусом, который грозил ей серьезными последствиями. 62-летний начальник Кевин Дэвис попытался высмеять и запугать сотрудницу и намеренно и громко кашлянул в ее сторону, отметив, что она вела себя нелепо. Это произошло за неделю до официального объявления локдауна. Ну и недавно суд, рассмотрев все обстоятельства дела, принял такое вот положительно денежное решение для женщины.